Всех приветствую, уважаемые друзья! Николая Семенова, дом 23. Взяли квартиру по отдельности 2 комнаты и 2 коридора. Поклейка обоев, покраска потолка на 2 слоя, покраска плинтусов, уже которые прикреплены. Укладка ламината здесь беспороговая, по желанию заказчика будет порожек стоять. И установка напольных пластиковых плинтусов с каркасом. Как закончим, сделаю видео и опубликую.